утро. Я здесь в спешке готовлю детям ланчбоксы. Чуть-чуть проспали мы, конечно. Я уже не понимаю, это туман или что вообще происходит? Но прям, может, на камеру, блин, еще не передает? Может, это пыль строительная? Я что-то путаю вообще. Ехала на работу. На улице 30 градусов. Как я сейчас должна работать вот при такой температуре? В прошлом году, кстати, мы упустили очень много всяких поездок. Вот из-за того, что была война и были теракты. Ну, теракты и сейчас есть, да, даже массовые, но я уже что-то думаю, может на Мертвое море съездим. Потому что мы тоже планируем улететь в мае, и это мы планируем без детей. Поэтому я так думаю, что надо тоже, чтобы меня прям не замучило чувство вины, перед этим съездить куда-то с детьми, чтобы они тоже расслабились, так сказать. Ой, сейчас бы сидеть и просто планировать какие-то поездки, да. Хотя на самом деле у меня работы вообще-то очень много. Я вчера работала целый день, не покладая рук. И сегодня меня ждет то же самое. Сегодня будет, мне кажется, длинный день. Я, походу, отсюда выйду в часов 10 вечера. Поэтому надо сосредоточиться на работе так-то. И вообще пора бы как-то уже переключаться на свои проекты, а то я в последнее время была вообще какая-то не в ресурсе, не в потоке, да, как говорится. Поэтому нужно это все догонять. У меня кружочки, и я уже упоминала, по-моему, об этом, что я не раз я упоминала о том, что я пишу свои цели на год и все такое. А сейчас, вот с этого года, с 2024-го, с прошлого года, если быть точнее, я начала делать кружочки, чтобы это было визуально прям. И, сейчас, секундочку. И каждую закрытую цель я зарисовываю кружочек, чтобы просто чисто для себя. Короче, у меня на сегодняшний момент, возможно, закрыт всего один кружочек. Вот, серьезно. И, что здесь происходит? И как бы это вообще не дело, да, надо догонять, надо что-то делать. У меня есть долгосрочные цели, которые, допустим, то есть начать эту цель, это еще там год-два, да, и у меня даже ни одного кружочка такой цели, то есть я даже ничего не начала. А как бы надо догонять, и надо что-то потому что, сколько уже? 4 месяца прошло с 2025 года. Я что-то совсем подзабила, потому что переезд и выяснение отношений на работе и дни рождения детей, это все, конечно, очень прекрасно, да, но надо же не стоять на месте, надо идти дальше, правильно? Правильно. Короче, у нас есть один чувак, он путешествует с детьми. Покажи фотки. Он путешествует с детьми по Израилю. И я хочу в поход, и он мне делает, как сказать масло на русском? Хостинг, который у тебя на одном сервере много сайтов, да? Это вот такое, просто они Короче, скажут, сколько это стоит. мне нужно в 5 утра встать, выехать, посмотреть красивые локации, погулять, походить, чтобы типа часа 2. Они заботятся о том, чтобы было баланс. Потом, чтобы можно было сесть, поесть где-нибудь. Да, это удобно. То есть, когда ты не знаешь, сколько у тебя... И поехать домой. Сейчас у нас 50... Ну, чтобы я была прям потная, вонючая, чтобы я прям много ходила. Ну, чтобы у меня была аргаша, как будто бы я в кемпинг сходила. Вот такой мне сделай. Это красиво. Еще раз, мы возвращаемся к тому, что нам как бы не надо будет все данные, все вектор загонять. Это красиво, это хорошо. Вот это работники года, я считаю. Ты можешь сделать аппликацию такую. Тебе только надо думать о latency. И вот я вчера это сказал, я попробовал. Типа, знаешь, я такая захожу и говорю, хочу вот это, и маслюль выстраивается.
Альпичняк как забирать? Есть такая, по-моему, чат GPT называется. $1000 перестал записывать. Ну да, вот. Ой, как красиво. $10 я мог столько. Более того, он потратил уже несколько дней своего времени тоже. Я сейчас тут оставлю его инстаграм, подписывайтесь на него. Все, кто с Израиля или кто хочет побывать в Израиле. Это кеф и все такое. Качественно и дорого. CSS, Это все одно и то же место? Ты можешь сказать ему для... עושה פה ככה Просто для הליכה. боди даже скажешь фонд фейс. Но это людные места, да, если что? Высот на Если там кому-то станет плохо. Вай, как красиво. Да, давай. Рубик, блядь. Все, беру. Он как бы рубик. А подожди, а Да? Это где? Банис. Я понимаю, а для того, чтобы подгрузить другой фонд, который... Это Цафон? Мгм. Тебе надо ему сказать... Это север. Вот написано рубик, значит это HTML. И это CSS. Да, זה תאכל Добавляется בבורגר. HTML ламда видит он family. Ну все, он даже говорит нам, где поесть. Вау. Arial как-то подгружает. А может быть большая буква? Найс. כזה סמש בורגר. Вау. Все, упаковывай. Я согласна. Мгм. Все думают. Опять-таки люди тяжело работают. אני בודק את היכולות של ה-AI. כן, בטח. ראית? באיזה שורה אחת הוא בנה את זה. תגידי לי, ניסית ראיתי כל מיני פרסומות על המכשיר הזה ששואב אותם. לא יודעת, לא שמעתי. פנן. הלוואי וזה היה... Пойду кофе попью. Ну и, собственно говоря, я вышла с работы. Голодная, если честно, как сучка. Сейчас приду домой, поем, наемся. Вообще, если честно, сегодня был продуктивный день. Не только по работе, но и в целом по каким-то задачам моим домашним. Во-первых, мы наконец-то официально закрыли билеты на май. Куда летим, не расскажу, я же типа блогер, надо держать интригу. Ну и плюс я в такой стране живу, что не знаю, что будет завтра, поэтому еще билеты могут 500 раз отмениться. It's okay, не будем слишком это самое, да. Я заказала вещи из Зары снова, но в основном вещи не себе, а детям. Себе там буквально заказала, не знаю, может 2-3 футболки. И все. И вообще, вот как можно заметить, я в белой футболке. Я теперь начинаю понимать Стива Джобса, который ходил в джинсах и в черной водолазке. Потому что вот это я. Реально, джинсы, белая футболка. Идеальный лук на все случаи жизни. Наряжаться почему-то в последнее время у меня прям... Ну, не то, что у меня нет сил. У меня нет вдохновления как будто бы. У меня постоянно ощущение, что я что-то не успеваю. У меня постоянно тревога, что я как будто бы, ну... Надо быстро, надо торопиться, надо быстро. Я не знаю, откуда это. Возможно, потому что я постоянно последний, наверное, месяц или 2 я прям по ночам, чем я занимаюсь? Я смотрю true crime. Про то, как похищают людей, про то, как похищают детей, про то, как похищают там и убивают... не знаю, жену, брата, свата, зятя, короче, вот что-то такое у меня. Я пока все true crime на Netflix не пересмотрю, я не успокоюсь, по всей видимости. А потом я такая, у меня повысилась тревожность. Странно, почему? Ну еще, да, немаловажно. Мы сегодня с подругой запланировали поход. Мне что-то хочется... Короче, есть знакомые, и они постоянно, вот прям каждые выходные куда-то ездят, что-то делают, куда-то какие-то... Ну, они прям путешествуют по Израилю, и реально в Израиле очень много таких мест, где вот прям, красота, красотища. Я там снимала ранее, да, где он мне прям, маслюль, я не знаю, как это на русском. Короче, построил нам путеводитель такой. Он очень часто, он реально каждые выходные ездит куда-то со своей семьей. Я не знаю, как я такое потяну, поэтому пока что мы запланировали такое с подружками. Посмотрим.
И, возможно, реально, если вот прям все будет окей, то, возможно, я реально свозила. Ну, потому что мне кажется, что для детей это... Боже, не могу подобрать слово на русском. На иврите это хавая, это что-то, ну, это эмоции, которые останутся, это на память, на всю жизнь, наверное, вот так. Потому что у меня реально есть такие, мой дедушка, он был водитель семитрейлера, и у него были всякие ходки, так это называется. Короче, я помню, что он меня брал с собой тоже на Мертвое море, мы ездили туда, мы ездили сюда, и вот это, ну, вот в этих больших машинах, я говорю как блондинка, я просто не знаю, как эта машина на русском, ну, типа грузовик, не грузовик, но там есть такое место для спать, спальное место, и ты так залазишь, и ты как будто бы в домике. Я помню, что мы выезжали где-то там в 3 часа ночи, в 4 утра, и я там спала, досыпала, потом я просыпалась, мы куда-то приезжали, потом мы останавливались где-то кушать, у меня потух свет. Ну, короче, это вот именно что-то, что... И вот мы раньше тоже ездили на Кинерет с палатками, всей семьей, с ночевками. Это было, это здорово, это круто, и, ну... Это что-то, что я помню всю жизнь. К сожалению, сегодня уже меньше таких диких пляжей. Да, все сегодня платно и цивилизованно. Во-первых. Во-вторых, я не могу найти компанию, которая... Например, моя семья, они уже не хотят, да. То есть все уже хотят с комфортом, все уже хотят с отелями, все уже хотят, ну, с кондиционерами, с душами, с кроватями. Палатки уже никого не привлекают. А мне, как бы, я тоже за комфорт, не поймите меня неправильно, но... Мне именно, ну, хочется не то чтобы тряхнуть стариной, а вот именно, ну, не знаю, наверное, вспомнить вот что-то такое из детства, вот какие-то такие чувства хочется испытать снова. Я просто вот это, когда ты встаешь с утра, да, и тебе было ужасно неудобно, у тебя все болит, и вот когда ты открываешь вот эту защелку палатки, и ты выходишь, и там что-то птички поют, и еще все такое серое, потому что как будто бы уже светло, но еще не рассвет, и вот это вот, ну я не знаю, когда ты умываешься из какой-то бутылки водой, и когда вот вы разжигаете костер, и вот этот запах, и вот это, когда ты ходишь, и вот эти палочки сухие под ногами хрустят, но я не знаю, это что-то, что... Конечно, уже не воспроизвести в полном времени, да, я не смогу это reproduce. Короче, я не смогу, возможно, испытать, потому что мне уже будет там неудобно спать в палатке, и вряд ли я прям кайфану и все такое. Ну и короче, но я о том, что я могу вот эти воспоминания как будто бы скопировать и вставить своим детям. Хотя мои дети те еще, да. Короче, поэтому, да, сначала я попробую одна, кайфану, а потом попробую что-то такое с детьми. Прям я чувствую, что я обязана им что-то такое устроить, какой-то поход. Конечно, без ночевки, без палаток, без кемпинга, но да, короче, все. Цель такая есть. Как раз весна, как раз не сильно жарко, не сильно холодно, вот, ну, не знаю, идеально, мне кажется. У них сейчас еще каникулы будут, потому что Песах. Я чувствую себя счастливой просто даже от того, что я, ну, планирую такие вещи. Хотела сказать, даже если этого никогда не случится, но это случится. Доброе утро следующего дня. Айс кофе. Мы опаздываем. 9:35. Да, заходи. Чуть-чуть проспала, да, Белли. Чуть-чуть проспала, короче. Да, чушпанчик. Что с твоей курткой? У тебя прилипло на рукав какой-то этот. Сейчас почистим. Короче, у меня тут много всего. Можешь вот так сюда поближе подойти, чтобы я могла снять, что оно мокрое? Короче, у нас Dyson и куча мусора. Я там просто готовлю. В общем,
Распаковку прям не сделали, потому что я была на работе, распаковка происходила без меня. Ну, это наш новый Dyson. Можно понять, он намного тише, чем обычный пылесос. Это типа, ну, чистая вода сверху. Она такая белая, потому что мы налили этот, ну, для полов. А внизу это грязная вода. А весь мусор, который он спылесосывает, он вот в этой типа штучке. Да-да. Ну, короче, это, конечно, не заменит основное мытье полов. Но вот так, чтобы поддерживать чистоту, вполне себе. Тут, кстати, подъехал еще один подарочек на день рождения. Мои духи любимые. Ой, на день рождения. На 8 марта. Мой наркотик. Там еще всякие пробники, кстати. Надо будет их потом понюхать, перенюхать. Что-то, наверное, ну это я уже просто от духи открывала, так это из этого. Что-то фэнси-шменси, наверное, потому что это магазин, в принципе, таких всяких духов необычных. Это, если что, селективные духи. Ну, ой, вот эти прям, фу, уже сразу чувствую, что фу. А вот эти, кстати, ничего такие. Но еще не факт, что они женские, да. Короче, мы уже завтра разберем. Anyway, я сегодня хотела вообще-то пойти спать пораньше, да. Но у меня там еще мясо печется, запекается, и вообще, и что-то у нас перемирие закончилось. Я вот думаю, вот эту железную штуку закрыть, или все-таки не будет сирен сегодня? Будут или не будут? Вот в чем вопрос. Кстати, нюхаю пробники, да, и вот здесь вот целых 4, я офигела вот такой книжкой. Все понюхаем. Короче, если честно, все вот это вонючее. Ну, не то чтобы вонючее на любителя, конечно, но прям каким-то оно, не знаю, пахнет. Ну вот как, почему-то у меня этот запах ассоциируется вот типа женщина в возрасте, да, такая уже вдова, нацепила на себя все золото, напшикалась вот такими духами и пошла типа завтракать в обед. Вот такие у меня ассоциации с этими духами. Это мусор. Так что, короче, да. Не зашло. Не, ну вот это, конечно... Ну, он все равно, он тут, конечно, стоять не будет, но... Хорош. И он такой, достаточно тяжеловатый, но чувствуется, что это из-за воды. Я считаю, это хорошая покупка. Короче, я уже на работе. Флэш включил. Здесь темнота, потому что мне впадло встать, включить свет. К чему я это? Во-первых, дождь. Я очень вовремя помыла балкон. Во-вторых, это дорога, по которой я еду домой. А это пробка, которая происходит на дороге. Хочу ли я сейчас уйти с работы? Я лучше поработаю. Вообще, мне литерали кажется, что я тут осталась совсем одна. С одной стороны, я хочу домой. С другой стороны, я сегодня очень мало сделала. Я была занята, потому что, короче, апдейт. Моя подруга пригласила меня на свадьбу. Она выходит замуж. И она пригласила меня на свадьбу, она выходит замуж. Ну, короче, вы поняли. Anyway, к чему я это все? Я начала искать платье. Хотя она сказала, что она еще даст знать насчет дресс-кода. А я уже... Вот я не знаю, почему. Она когда сказала, типа, свадьба, вот цвет, именно этот цвет платья, это первое, что мне пришло в голову. Без понятия почему. Этот цвет вообще не мой. Я вообще никогда не... Ну... Типа, у меня нет literally ничего вот этого цвета. Так что это будет что-то новое. Короче, целый день у меня мысли то тут, то там, то тут, то там. Куча логистики, потому что это надо детей. И, короче. Поэтому я думаю, что я сейчас пойду, сделаю себе кофе, доделаю все, ну ладно, не все, но хотя бы часть того, что я планировала сегодня доделать. Ну и все, и домой я надеюсь уже. Короче, что, пробка там просто несусветная какая-то. Сейчас 8:16.
От 1 до 10 во сколько я буду дома? Или там какая-то авария, блин. Я не знаю, что там произошло, но я хочу домой. Вот это вот все мне вообще не нравится. Я чувствую, что я сегодня буду добираться до дома где-то часа 2. Вот, я подобрала ракурс получше, так сказать. Там еще под мостом и аж туда. Это чтобы вы могли, ну, в полной мере, так сказать, оценить происходящее. Ровно 9 часов я приехала домой только. А еще правильно есть вот такая фигня, когда ты сидишь на работе и думаешь, я приду домой, я сделаю вот это, и вот это, и вот это. Вот у меня был сегодня такой день. В конце я приехала и такая, боже, дайте мне просто поесть и поспать. Хоть я сказала, что я голодная и уставшая, но мне пришла посылочка. Когда-нибудь я научусь брать с собой ножницы или нож. Это необычная посылочка. Мне, кстати, кажется, я даже такие вещи в первый раз заказываю прям онлайн. Но корона нам показала, что можно все. Ой, тут скотч вот такой. Мне реально надо чем-то это прям... Ну, так как у меня ногти уже на следующей неделе. Качественная наклейка, поэтому мне получится просто ногтем пройтись. Тут надо что-то поострее. Поэтому я просто ее оторву. Есть. Это бренд, кстати, это израильский бренд. Ой, не могу, как красиво. Это вот, в принципе, сертификаты, чек, проба и т.д. и т.п. У меня так нету сил, у меня так спина болит. Если честно, я понимаю, что физическая активность мне просто необходима, потому что... Ой, это красиво. Потому что что? Потому что... Ладно, моя дочь меня ищет, надо очень быстро это все делать. Что, Лилах, я в мамаде? Кабалат шаббат. Что кабалат шаббат? Завтра хамиши, потом щищи. Что, на 21? Да. Здесь 3 пакетика. Как говорят, самые лучшие подарки приходят в самых маленьких упаковках. Это не бриллианты, конечно. Ой. Сейчас. Это вот такой браслет. Ну, я так подозреваю, что вы его всегда теперь будете видеть на моих руках. Ой, а как он? А как он? Ой, тут какая-то... А, она просто вот так нажимается? Все, я поняла. Я просто привыкла, что вот у этой застежки есть такой, типа, чтобы поднять это, а здесь нету. Ну что ж, ну что ж. Ну так я это, получается, сейчас и не застегну. Так, ладно, сейчас мы попросим о помощи. А пока что мы перейдем к следующему пакетику. Это колечко. Ну, такое, достаточно массивное. Ой, я хотела... Да что? Короче, это кольцо предполагалось на вот это, на указательный палец. Но не налазит. О, сейчас налезла, а как слезет? Ой, это была ошибка, это была ошибка, это была ошибка. Ой, ну блин, не, ну я на этот палец не хочу. Ну как бы вообще-то красиво, ничего так. Но чё к чему, да. Тогда уже Cartier на этой руке, она, ну короче. Ой, я чувствую, что это будет такое, типа, аксессуар на выход. Да, не на каждый день явно. Это я уже знаю, что, естественно, я это заказывала.
можно сказать, это я сама себе сделала подгон на 8 марта. Вот такой браслет. Это предполагается, что... Вот, про такую штучку я говорила. Вот это. Тут есть, чтобы открыть. Мне еще ногти бы сделать, да. Короче, предполагается вот это как комплект на руке. Вот так. Ой, красиво. Ой, не могу. Я, кстати, раньше была к желтому золоту вообще безразлична. Абсолютно. А сейчас что-то мне прям хочется только желтое золото. Короче, не получается у меня его одеть. Я просто еще такой прикол, что я полжизни была убеждена, что мне не идет желтое золото. А белое золото на мне прям, ну, как-то оно отличалось, смотрелось. Ну, вот у меня вот эти сережки из белого золота. И как-то я была вся в белом, и оно прям смотрелось. Золото мне казалось, что мне не к лицу. А сейчас мне пофиг, к лицу или не к лицу. Хочу носить желтое золото. Короче, все. Вот такая вот у нас была маленькая распаковочка. Это мы уберем, конечно же, в сторону, подальше от детей. Ну и, собственно говоря, все. Я еще сегодня получила смс, что моя посылка из Зары идет. Но почему-то, кстати говоря, мне ее разделили на 2. Я заказала одну, я не скажу, что там прям много вещей, но мне сегодня пришла смс-ка, имейл, что одна из 2 посылок отправлена. Там, видимо, просто по времени не сошлось с доставкой, и они мне ее решили разделить. Короче, что? Вот такая вот у меня неделя. Завтра уже последний рабочий день. Я не знаю, оставлять этот влог на завтра или прощаться сейчас. Но... Не знаю, наверное, я оставлю все-таки на завтра. Я не думаю, что завтра я буду намного больше снимать, потому что я на работе. У меня это всегда вот получается как-то так 2 влога. Один — это неделя целая, пока я работаю. И второй — это, собственно говоря, выходные. Так что it is what it is. Я даже на работе как-то пытаюсь поймать какие-то моменты. Возможно, когда я снимаю, я говорю на русском, мне говорят на русском, я еще открываю камеру, и мы очень часто говорим на русском на нерабочие темы, чтобы вокруг все думали, что мы типа о работе говорим. Anyway, но на самом деле у меня на работе очень редко говорят на русском, и поэтому как бы даже если есть что-то смешное или что-то прикольное, мне будет очень тяжело ввести в контекст, вот. И поэтому да. Тяжело пытаться быть блогером, если честно. Погода сегодня просто шепчет, я должна сказать. Короче, последний рабочий день. Боже, что со светом? Что с моим лицом? Короче, плохо мне, я осталась дома. Я все еще, жалко, я забыла взять часы, поэтому даже не могу засечь, сколько времени идут лифты. Но они выставили. Типа, вот этот лифт, который сказал, что он начал двигаться, и сейчас, скорее всего, проедет мимо. Вот он только на 10-м, 9-м. И остановился. Он останавливается на каждом этаже. Этот как стоял на 0, так и стоит до сих пор. Этот как стоял на 21, так и стоит. Я уже тыкала на эту кнопку 1 523 раза. Ну, это очень сильно бесит. Ладно, забираю свои слова обратно. Сейчас соседи в лифте говорили, что сегодня ночью была сирена, кстати, под утро уже. Ну, тревога. Я так и не поняла, что это было. Я как-то даже не особо интересовалась, если честно. Типа дрон, не дрон, что это такое? Дрон, не дрон, ракета, я не знаю. Я встала. Короче, к чему я это все? Лифт застрял, оказывается, и теперь они по очереди просто застревают, и каждый... Мне так странно, что я в кепке. И каждый раз теперь каждый лифт по очереди застревает. Как это связано, я не знаю. Я не инженер. Мне кажется, это что-то, что придумали соседи. Поэтому я не забираю свои слова обратно. У меня 300 пятниц на неделю. Что какой-то бред несу. Короче, просто у нас, они начали говорить... Я жаловалась на лифт, я зашла в лифт, они начали говорить, что это из-за того, что была тревога ночью. И я такая, да, это типа логично. И потом, когда я вышла и проговорила это вслух, я такая, нет, это вообще не логично, как это связано. Вот, все, что я пыталась сказать. Мне кажется, просто из-за того, что я чуть-чуть плохо себя чувствую, у меня мозг вообще не соображает.
Просто у нас на работе, допустим, вот эти бессеры, там, когда идет сирена, ну, тревога, да, и включается в микрофонах, что... Или вот когда пожарная сигнализация, у нас прям микрофоны, и тогда, да, логично, что лифты застревают. Когда сирена, это сирена с улицы, и да, это нет, ну, в доме не включается ничего. Так какого хрена тогда лифты застревают? Хотя, возможно, есть какой-то датчик, который, если есть такая херня, то лифт, наверное, останавливается, чтобы люди могли выйти, и тогда... тогда... Ну, хотя я не думаю, что у нас настолько умный дом, да. Ну и плюс у нас не какая-то высотка, типа, вау, здесь 20 чем-то этажей, типа, ну... А у нас есть 90 секунд, что это 1,5 минуты, чтобы зайти в бомбоубежище. И плюс на ступеньках это считается мерхав муган, типа защищенное пространство. А выйти из лифта и зайти на лестничную клетку, короче, я не знаю. Ладно, чё я вообще... Всем привет, как дела? Даже говорят, что умные мысли приходят потом. И вот я сейчас такая думаю, я стояла, значит, минут 10 ждала лифты, возмущалась, да не могу, да, и сколько можно ждать эти лифты, я их вызываю, они не едут. Но спуститься по ступенькам мне даже в голову не пришло. Хотя я уже могла сэкономить себе 5 минут своей жизни, если бы вместо того, чтобы жаловаться, я начала искать выходы из ситуации. Я бы уже давно была бы внизу. Но нет. Вот даже в таких самых маленьких ситуациях начинаешь видеть большой смысл, когда, типа, это касается всего, да, что если тебе что-то не подходит, не нужно стоять и жаловаться, и тратить свое время, и другое время, и просто, и энергию, и т.д. и т.п. А надо просто искать выход из ситуации. Вот это у меня инсайты с утра пораньше. Здравствуйте. Из 30 градусов мы перешли плавно на 18 градусов. Что ж, прекрасно, я считаю. В общем, я наглоталась таблеток, полежала чуть-чуть, посмотрела с ребенком мультики, и вроде бы как, я чувствую себя лучше, хотя у меня болит горло. Поэтому я думаю, что я на этом попрощаюсь. И я просто начну новый влог. Это будет влог уборки по дому, потому что дома срач неистовый. Кстати, я не показала, по-моему, Сашину лампу. Мы установили. Ну ладно, потом покажу. Anyway, кстати говоря, это была последняя лампа, светильник типа. Это было последнее, что у меня было в списке для Сашиной комнаты. Поэтому официально одна комната в этом доме полностью готова. Все остальное уже мелочи, как говорится. Что потихоньку продвигается обстановка квартиры. Ну и, как говорится, дальше больше. Поэтому подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До новых встреч.